сегодня с копия опять проехал в красный будем начинать с красному на таком вот интересном месте сейчас я вам покажу тут я прошлый раз был рядышком прохода так за храбро четвертой степени медальку нашел серебришка трохи по находу царского совета царских монеток трохи по Сейчас покажу место и будем приступать до нашего сегодняшнего копа. И как раз зораны все там, где хутор кончается. И как раз по краю хутора все зорано, все передисковано. По прошлый раз я тут был, тут кукуруза стояла справа, слева сонях стоял. Сейчас покажу местность и будем приступать до нашего сегодняшнего копа. От поле. Тут в прошлий раз стояв, Я я був. А, а там, оту, дето на чорному цьому. Я за храбрость приподняв. Там воно дві серебряшки приподняв. Чи три-три. Одного там чуть далі, дві тут, 4. Одного там приподняв серебряшку. Царську. А сьогодні ми оце поле будемо йти. Ось часа здискованы. І як спіємо, на оце заскочимо. І зорано якраз чітко по тому місту, де хуторок раніше закінчувався. Це якраз воно горбик. Це якраз конце того горбика, а то в тій долинці, де той хуторок закінчувався. Ось всього горбик. Все раніше хати були. Ну що, будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. что буде походу ходу попадать буду вам показывать мне дало пару находочку такие вот моніторчик сейчас будем делать шум походу поздно сегодня Я протру и получше покажу, что у меня Так вот, монеточку Выдала С СССР Поздний Союз Пять Тысяча вот вот Шукаем дальше А мне да вообще Одну находочку Копнул трошечки а воно вот так прямо и лежит в ямочке. Сейчас будем дивиться, что воно таки. Походу поговец. Да, поговец. Здорово. Водочка. Сейчас я про трой полочка покажу, что у меня запугает. Такие вот пуговец вывел вот, торлых. А тут СПБ БРБУХ. братья бух. Такие вот что? Дальше А мне дало еще одну находочку Сейчас будем думать, что у меня Такая вот монеточка. Деньга 1749 года Такая вот и про тройку лучше покажу, что за монетка. Такую вот монеточку выдала деньга 1749 -го года. Такие вот монетосик. Вот такой вот ямочки. Выдала такую вот находочку. Сейчас будем делать, что она за находочка. Канинка, Походу. Да, конинка. Вот такие вот ямочки. выдал еще одну находочку. Сейчас будем смотреть, что Такие. Походу, подкова. Такая вот. Подкова. Такая вот. Подковище. Такие вот. Дальше. А мне да вообще одну находку. вообще одну находочку. Сейчас будем делать еще чтобы... Пуговец. Шикандерс Шу, Они дали а еще одну находочку Сейчас будем делать шоу на за монеточку. Давай, перший. Одна друга, еще одна четвертая копейки Серебро сейчас и про тройку лучше покажу, что за монетка. Так вот монеточка выдала. Николайчик первый. Тут одна четвертая копейки серебро. 1842 ремочка. Такая вот находочка. Ну шо, шукаем дальше. И шел прямо по подверху лежала. Провил пином. Вот результат. Сейчас побачим, что он за монеточка. Одна друга копеечки 1909 года. Такая вот монеточка. еще одна нахуй. Выдала 2 две копеечки. 1926 год. Такая вот монеточка. Трохи целыми. Ну что, шукаем дальше. А мне дала еще одну находочку. Такую вот монеточку. Сейчас будем делать, что у нас советик. Три копеечки двадцать года. Такая вот монеточка. прямо сверху лежал вот а такая вот штучка что-то. стеклянный ого нифига себе такие вот стеклянные обломыш всякую то колбочки хреново конечно что и на тело так бы хороший стоил бы что-то церковный чаще было чей какие-то надписи с другой стороны ага, 1896 сентября девятый день такая вот находочка Ну что, шукаем дальше. А мне дало еще одну находочку. Подождите, что она такие. Две татечки, 1926 год. Такая вот находочка столшик ага. вот ну, шо, а мне дало еще одну находку сейчас потом еще одну находочку. Такую вот штучечку. непонятно понятно, что он это. Что-то на подобие пухоти. Такие что-то. Дальше. А мне дал еще одну находочку, сейчас подавлю эти шауны такие. Интересно. Так, а... Такая вот штучечка. Такую штучку я в какой табок набывала. вот штукенция. Шукаем дальше. Он мне дал вообще одну находочку. Сейчас потом делай тише. Вот эта монеточка. Катюха чешу. Не понятно. Ходу Катюха. Я его про тройку лучше покажу, что там не Да, походу, две копеечки Катюхе выдал Сильно ты не хочу, потому что 1700. Вот, а дальше непонятно. По-моему, 77. Такая вот находочка. шукаем дальше а мне дал еще одну находочку сейчас будем делать сошел такие застежечка походу да ребень волоковываясь так вот находочка. Что? Шукаем дальше. А мне дало еще одну находочку. Такие вот монетосы. Давайте, что у нас Давайте. А мне дало еще одну находочку. Сейчас буду делать такие вот ямки. Ну я всегда обочине ложусь. Серебряшечка.